слухаю, вдыхаю, а не внемлю. Слушаю, смотрю, а не видней, для чего мы прорастаем в землю и зачем возносимся над ней. Потому что здесь возможность боли. Видишь, как дурашлива весна. Хочешь, на пейзаж накапай соли. Хочешь, радость, плат не нужна. На вырубке убитые деревья, услышав нежное касание весны, поднимут головы и глянут с удивлением, что там под пологом лесным. А там проснулись трепетные травки, и птицы новый празднуют сезон, и мелкие стрекозки да козявки стряхнули сон. Никто не знает своего предела, да и бывает ли когда-нибудь предел. Листва ладошки мокрые воздела туда, где ветер пролетел. И суетные, словно новоселы, устраивая вешний свой уют, взметнулись жизнерадостные пчелы. И вот пою. Хвала весне, но что же будет с теми простыми жителями леса и лугов? Ведь боги древние, бесхитростных растений, тишайшие из всех богов. Они опять, как делали веками, под гром небес, под молнией салют, прильнут к земле шершавыми щеками, в нее вплетутся гибкими руками.